Добрый день. Ждем подключения к нашему прямому эфиру. Добрый день, уважаемые подписчики и гости страницы. Я приветствую всех, кто присоединился к нашему прямому эфиру, к нашей очередной встрече в проекте Book Day. Меня зовут Таксамбаева Урумбала, я заведующая отдела обслуживания Центральной районной библиотеки города Абай. Тема Book Day «Читаем настоящий бестселлер». И мы сегодня с вами познакомимся с книгой «Вторая жизнь Уви» Фредрика Бакмана. Друзья, если вам не чужда эмпатия, то эта книга для вас. История про мужчину с трудной судьбой, пережившим множество трагичных эпизодов в жизни. Он закрыт, не очень дружелюбен, и когда его лишают последнего, значимого в его жизни, это его работы, он решает свести счеты с жизнью. И именно в этот момент жизнь его начинает сиять новыми красками. Уви отправили на пенсию, и теперь он не знает, чем заполнить свои дни. Уви бесит все и все, но это потому, что у него хроническая душевная боль от тоски по любимому человеку. Уви нелюдим, соседи его раздражают, то на газон заедут, то живут не так, как надо, неправильно живут. А главное, никак не дадут ему спокойно умереть. Знаете, в книге есть, можно найти и философские мотивы. Очень понравилась фраза, которую сказала жена Уви, и которую, я думаю, что, наверное, может каждый из нас сделать своим девизом в тяжелые или сложные моменты жизни. Можно тратить время на то, чтобы умирать, а можно на то, чтобы жить. Надо идти вперед. А как в книге мило написано о жене Уви. Мне понравилось повествование о ней, воспоминания героя о своей супруге. Такие, знаете, светлые воспоминания о любимом человеке. Есть такая фраза. Сам Уви состоял из двух цветов, черного и белого. Она раскрасила его мир, дала ему все остальные цвета. Но спроси его кто угодно, Уви ответил бы, как на духу. У него не было жизни до нее, и после нее тоже нет. Он шел по жизни, сунув руки в карманы брюк, а она шла, танцуя. Есть, знаете, очень еще смешные фразы в книге. Уви всегда с интуитивным скепсисом относился к людям выше 1,85 м. Опыт подсказывал. При этаком росте кровь просто не добирается до мозга. Знаете, еще я прочитала, конечно же, комментарий книги в интернете, и мне, знаете, понравился отзыв об авторе, о его книгах. Он звучит так. Книги автора – это цветные линзы для глаз. Это очень полезный тренажер, чтобы вытащить себя из серости и усталости, чтобы помнить, что мир состоит не только из того, что тебя бесит, в нем есть, конечно же, хорошее. Эта книга – это потрясающая история, причем советую именно прочитать книгу. Экранизация не настолько точно передает всю картину. Такой теплой книги я не читала давно. Хотя, казалось бы, по аннотации о ней такого не скажешь. Уви угрюмый, самый угрюмый человек на свете. Именно о таких людях говорят, мертвого доведет. И предпочитают с такими людьми, конечно же, не связываться. И я бьюсь об заклад, что наверняка, да, друзья, каждый из нас хоть раз, но встречал такого Уви. Вспомните, наверняка ворчливый сосед из дома по соседству, который вечно чем-то недоволен, винит молодежь во всех смертных грехах. Узнали? Вот, как правило, встретишься с таким человеком, мы
стараемся обойти его стороной, как говорится, от греха подальше. Но вы хоть раз присматривались ближе к такому вот Уве? А вдруг у него добрейшее сердце и огромная душа? А все эти закидоны – это всего лишь ширма, за которой прячется настоящий клад, а не просто человек. Максимально простыми словами автор наводит читателя на мысли о том, каково это остаться в старости совершенно одному и самостоятельно пытаться приспособиться к стремительно меняющемуся миру и каждый день пытаться найти смысл, как жить дальше. И это не просто книга. Это душа, которая раскрывается перед нами новыми гранями с каждой главой. Интересный факт, что в самой Швеции роман о немолодом мужчине по имени Уве, появившийся в 2012 году, быстро стал национальным бестселлером. О книге «Вторая жизнь Уве» в Швеции слышали все. С одной стороны, подкупает простота создания романа. Книга об Уве была написана и отобрана самими читателями. Успех романа породил театральную постановку в Стокгольме и фильм «Вторая жизнь Уве», которые продолжили популяризацию жизни немолодого одинокого шведа. И, конечно же, читая саму книгу, знаете, подступают такие слезы и чувство восхищения. Здесь показана сплоченность людей, самоотдача, любовь к другим, дружба и забота друг о друге. Люди, которые не знали, казалось бы, друг друга совершенно, становились близкими. Они не имели общих интересов, они все абсолютно разные, как внешне, так и внутренне, отличаясь даже способом жизни. Но все они в какой-то момент помогали друг другу и поддерживали в трудных ситуациях. И тут история даже, если глубоко посмотреть, не про самого Уве, а про то, что всегда нужно быть человеком, человеком с большой буквы, который всегда готов помочь другому. Только тогда в нашем мире, конечно, будет гармония, взаимопонимание, любовь и дружба. Зачастую, согласитесь, мы судим о человеке по внешнему виду, по отдельным поступкам, не пытаясь понять его, узнать поближе, понять, что им движет. Так вот, эта книга своего рода напоминание для нас, для каждого из нас, что каждый человек скрывает в себе огромный мир. И если ты потрудишься познакомиться поближе, кто знает, какое богатство ты найдешь. Книга полна щемящей грусти и в то же время дарит надежду. Слезы вместе с улыбкой. Самое притягательное, я думаю, сочетание. И я советую прочитать эту книгу абсолютно всем. Эта книга чему-то да научит человека абсолютно любого возраста. На книге написано: хочется надеяться, что в каждом из нас есть хоть немного Уве. И я надеюсь, что действительно в каждом из нас живет тот самый Уве. Дорогие друзья, я думаю, что эта книга, конечно же, привлекла ваше внимание. И я думаю, что каждый из вас захочет с ней познакомиться. Я благодарю всех за внимание и до встречи в следующем проекте Book Day. До свидания.